Ходят, светятся, воспроизводят звуки, а еще даже стреляют. Словом, настоящие автоботы сегодня у нас на столе, как будто из фильмов и мультиков. Сейчас мы их распакуем и посмотрим, насколько это эффектная боевая команда. Давайте откроем коробку и посмотрим, как же у нас выглядит робот. Он у нас вот такой. И что самое интересное, в комплекте также есть его оружие. Это вот такой меч, пушка и 2 боевых снаряда, которыми он может стрелять. Установим их вот здесь. Давайте теперь откроем и второго робота и посмотрим на них в движении. Запускаем. Это практически настоящие трансформеры-автоботы. Собирайте такую же команду и вперед на бой с десептиконами. Всем пока!